кажется, или мой кот опять пытается меня убить? Да уж. Одно видео. Не хотела бы я себе кота-убийцу. Как хорошо, что это всего лишь видеоролик. И один рыжий кот. Алло. Чё? Жопа тебе! Ничего не понимаю. Может, это пранк звуками животных? Но кто тогда звонил мне с неизвестного номера? Это только начало. Где моя сосиска? Сервелат! Московский сервелат! Салями! Он съел все, и он вернется, чтобы съесть ее. Кто здесь? О боже. Фу, какого черта я зашла именно в туалет? Алло? Макс! Макс, он убьет меня! Это твой кот! Ты должен мне помочь, слышишь? Я в туалете! Ну нафиг. Макс! Макс! Никто ее не спасет. Макс! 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 И даже в туалете. Макс! Он умеет открывать двери. Он пошел, чтобы убить. Макс! Кажется, твой кот пытается меня убить. Макс! Абонент временно открывать двери.